Друзья, привет! Хочу показать вам, какие красивые облака. Конечно, понимаю, мелочь какая-то незначительная, да? Но порой, когда смотришь на такие вот интересные чудеса природы, прям как мороженое, не знаю, да, из детства, такой вот пломбир. Красиво. Когда смотришь на такое, прям сердце радуется. Так, ну что ж, для овощей на гриле нам, собственно, нужны сами овощи. Сейчас мы здесь подкрадемся. Подкрадемся. Баклажанчик найдем. Какой-нибудь побольше. Вот, вижу баклажанчик. Сильно не жду, когда они вырастут. Не вижу смысла, потому что уже осень. Такие баклажанчики небольшие. Тем более, вон уже кто-то пытается скушать его. Надо быстрее самим. Так. Где-то еще я видела. Вон висит. Так, здесь что у нас? Так. Ах, баклажанчики. Вот, вижу здесь в траве. Ой, упал. Смотрите-ка, здесь тоже кто-то повадился кушать баклажаны. Какой-то маленький вредитель. Вредительный вредитель. Так, еще есть? Что-то остальные вон маленькие. Что такое? Вон висит. Вон висят. Вот. Так. Нет, наверное, больше нет. Два всего. Вот этот вот, в принципе, тоже можно, наверное. Чего ждать-то? Ждать, пока кто-нибудь съест, кроме нас. Вроде как не больно охота. Ай, тоже упал. Ничего страшного. Так. Получается, вот у меня 3 баклажанчика небольших. Сейчас соберем перцы. Перчики тоже уже маленькие. Сейчас вот желто-зеленые посрезаю. Вернее, желто-красные, зеленые оставлю. Так. Да, он уже портится. Так. Что еще красненькие есть? Так, пойдем на другую грядочку. Так. Да, зелененькие пусть еще висят. А считай, красно-желтые уже все. Уже надо собирать, иначе пропадут. Ведь по большому счету у перца техническая зрелость это зелененькие. Полная зрелость это красненькие. Есть можно и те, и те. Вот видите, уже один обломался. Ну, это, кстати, может быть, благодаря Василию. У нас котик такой. Вот этот вот котик. Посмотри в камеру, бандит. Он здесь лазит. И все сшибает. Игрушечки у нас такие у котика, у этого подзаборного. Так, ну, совсем он тоже кто-то кушает. Кушает кто-то. Так, ну и, наверное, что? Еще парочку возьму и хорош. Люблю очень сильно перцы на мангале. Очень вкусненькие. Так, Василий, уходи. Уходи. Вася, Василек. Так, ладно, все. Ой, перчиков достаточно. Клубничка вот у нас. Вон даже еще есть красненькая, видите?
Это мы Дашеньке соберем. Бабулечка пойдет, соберет внученьки потом. У нас занимается сбором ягоды для внучки моей мамы. Так. Ну, давайте теперь поищем либо цукини, либо кабачки. Здесь все уже пропало. Вот это убирать можно. Там что? Здесь вообще... Ай, колючие листья, ужас. Колется. Мучнистая роса, это, конечно, страх и ужас. Но здесь, вот видите, маленькие. Сейчас, если... Ну, блин, я даже не знаю, смысл такие маленькие снимать. Вот я, кстати, не знаю, вообще кабачки, кроме закруток, как-нибудь еще готовятся? Они вообще жарятся, нет? Патиссоны. Это я кабачки сказала, это патиссон. Я уже все заговариваюсь. Видите, гниют. Жалко, пипец. Ну, вообще, как я слышала, говорят, что в этом году у всех не урожай кабачков. Может быть, конечно, это меня просто так утешают. А может быть и нет. Но здесь тоже он все гнилое. Все гнилое. Либо гнилое, либо очень маленькое. Смысл маленькое снимать. Нет никакого совершенно смысла. Нет, кабачков нет сейчас. Так что будем без кабачков. У нас даже помидоры пошли по второму кругу зреть. Видите, зелененькие висят. Не зелененькие, вон красненькие, тоже кто-то ест. Дырочки вон. Вон красненькая висит помидорка. Пошли по второму кругу. Это потому что сентябрь очень жаркий. Да, но и сейчас вот. Вот буренькая. Оно и сейчас тепло. Утром прохладно, ночью холодно. А вот сейчас прям жаришка. Блин, ну жалко, конечно, что кабачков нет. Ой, ну что поделаешь, будем без кабачков делать. Так, ладно, я пойду тогда сейчас все мариновать. А потом, как начну жарить, снова вас позову. Ну вот, собственно, я собираюсь разжигать костер, чтобы делать овощи на гриле. Разжигаю я вот такими вот старыми веточками. Это обрезка виноградная с прошлого года, которая осталась нам от прошлых хозяев, потому что мы заехали буквально недавно, несколько месяцев назад. Эти веточки я кладу на самый низ. А сверху уже кладу бревнышки посерьезнее. Коих у меня тоже огромное множество. Благодаря тому, что у нас идет активный разбор старых сараев и всего такого. Хлама, дай Боже. Собственно, я начала, в принципе, делать овощи на гриле только для того, что хоть как-то утилизировать вот этот вот деревянный ненужный стройматериал, хлам, как это назвать, я даже не знаю. А так, считай, и мусор ненужный утилизируется, и можно вкусненько поужинать. Вот. Таким образом, хочу сказать, вот именно с помощью вот такой щепки костер разжигается очень быстро. Я не сразу дошла вот до осознания того, что можно разжечь легко и просто именно с помощью таких маленьких дровишек. Но все приходит с опытом. Так что это можно сделать легко и просто. Вы не подумайте, я на роликах всегда одна, но здесь я живу вместе со своими замечательными родителями и вместе со своей маленькой лапочкой-дочкой. Просто папа сейчас у нас работает вахтой. Так уж получается, что, как всегда, в родном месте работы нет, приходится куда-то ездить. А мама сидит с лялькой. Как-нибудь я, может быть, тоже покажу на видео. Поэтому из-за того, что у нас Дашенька девочка активная, за ней глаз да глаз, я
по огороду в основном, когда она дома, не в садике, работаю одна. Конечно, когда она в садике, мы работаем вместе с мамой. Просто так уж получилось, что я начала снимать свои видеоролики именно тогда, когда у нас случилась такая вот семейная эпидемия. Дашенька сейчас в садик не ходит, пойдет на следующей неделе. И так уж получилось, что она и меня заразила, и маму мою заразила, и вот у нас здесь такой лазарет. Но справедливости ради скажу, что уже гораздо легче. И я себя чувствую. Дашутка уже выздоровела. Собственно, мама и Дашутка вообще очень легко перенесли. Мне что-то было не очень хорошо. Возможно, в силу сниженного иммунитета из-за аллергии. Потому что я аллергик. И меня сначала аллергия донимала, и потом так быстро прилипла простуда. Что тоже мало приятного, конечно, но тем не менее так вот. Так, сейчас я принесу большие дровишки, и мы продолжим. Ну вот, значит, так выглядит мой мангал. Внизу виноградные лозы. Сверху бревнышки, которые мне нужно утилизировать. Вот здесь вот еще лежат. И немножко бумаги. Сейчас буду поджигать. Ой, я допускаю, что сейчас может сильно дымить начать. Потому что вчера был дождик. И мои дровишки намокли. Так что, если начнет сильно дымить, мы с вами побыстрее закончим. Продолжим в следующий раз. Так, ну что тут у нас? Что тут у нас? Ну, как я и думала, дровишки сырые, гореть мы не хотим. Ладно, мы не отчаиваемся. Я сейчас буду разжигать, уже не буду вам показывать мангал, потому что смысла это особого не имеет. Так просто поговорим. Что я хотела рассказать? Ну, во-первых, я хотела рассказать о том, что дом мы взяли в ипотеку. И для тех, кто берет что-либо дом или квартиру в ипотеку, существует несколько нюансов, о которых человек, который никогда с этим не сталкивался, может не знать. Ну, поэтому я расскажу немножко. Например, кроме основной суммы ипотеки, той суммы, за которую вы планируете покупать дом, у вас будет около 60 тысяч лишних трат, которые вы должны будете внести из собственного кармана, то есть живыми деньгами банку. Ну, хотя, справедливости ради, там, 1020, возможно, включить в счет этой ипотеки. Сейчас объясню, что имею в виду. Во-первых, вам нужно будет заказывать оценку объекта недвижимости. В нашем случае это была оценка дома. Работа оценщика около 8 тысяч. Я делала оценку 3 раза, потому что у меня в разные моменты времени получалось так, что не получалась сделка, срывалась сделка. То есть на 3-й раз у меня вот удалось все с этим домом именно. Каким образом проходит оценка? То есть после того, я сейчас говорю конкретно про Сбербанк и про его приложение Дом-клик, потому что я делала именно так, как в других банках я ничего говорить не буду, просто потому что не знаю. После того, как вам была одобрена ипотека, и банк просит вас найти жилье, и вы его нашли, он попросит оценку. Вы можете найти своего оценщика или воспользоваться оценщиком банка. Но это как происходит? То есть это не то, что вот прям в банке этот оценщик работает. Нет. Просто есть некоторые компании или частные лица, которые с банком с этим заключают договор. И банк отправляет всех желающих именно к этим людям или в эту компанию. С вами связывается оценщик. Чаще всего это происходит сначала по телефону, а потом все дальнейшее общение по WhatsApp. То есть существует в этой оценке некая доля, знаете, нечестности. В каком плане? Что оценщик сам по себе на место оценки не выезжает и не видит эту недвижимость своими глазами. То есть он просит прислать ему фотографии недвижимости. В моем случае это был дом, то есть надо было фотографировать
Название населенного пункта, название улицы, там улицы с 2 сторон, фотографии дома с 4 сторон, фотографии внутри дома, каждую комнату с каждых 4 сторон, фотографии из окон в каждой комнате. То есть, соответственно, сколько комнат, столько фотографий из окон должно быть. Ну, кроме того, там технический паспорт нужно, фотографию было присылать, там свои какие-то данные. Свою работу оценщик делает в течение недели. После того, как оценка готова, он сам загружает ее в банк. То есть, по большому счету, дело покупателя оплатить работу и прислать фотографии. После того, как готова оценка, необходимо оплачивать проверку юристами. Ой, что тоже, на мой взгляд, какая-то фикция, знаете, потому что она, возможно, я чего-то не понимаю. В силу того, что я не банковский работник, там, я не риэлтор, но это тоже самое главное заплатить деньги, а последний раз, когда я это заказывала, юридическая проверка уже стоила 27 500. После того, как ты оплатишь эти деньги, юристы начинают проверять документы. Собственно, все то же самое, на мой взгляд, должно делаться бесплатно. Юристами банка бесплатно. Потому что в их интересах заключить эту сделку. А нет. За это надо заплатить деньги. Ты платишь деньги, они начинают свою проверку, по итогу которой дают, значит, свое резюме. Стоит ли заключать эту сделку или нет, какие могут быть последствия, что и как. Простите, я все еще болею, не до конца еще выздоровела. И дают сертификат. Сертификат о чем? О том, что если в силу каких-то там необъяснимых форс-мажорных причин в течение года эта сделка будет аннулирована, банк вернет вам энную сумму. Причем сумма эта может отличаться от суммы, за которой вы купили этот дом. Сейчас объясню. Я делала эту проверку дважды, потому что первая покупка у меня сорвалась прямо перед самым подписанием договора. И я оплатила вообще все. То есть по полной программе, просто деньги были потеряны. Это, конечно, очень было обидно, досадно. Ну ладно, сейчас не об этом. То есть конкретно дом мы собирались брать за 1 000 000, а в случае чего банк мог нам компенсировать только 600 000. Вот и спрашивается, для чего вообще нужна такая проверка? Да? Ты заплати деньги, в случае чего мы проверим, но никаких по большому счету гарантий не даем, и если что-то случится, возместим совсем не ту сумму, которую вы взяли. То есть вот это, я считаю, тоже очень нечистоплотно, но, возможно, не мне об этом судить. Вот. Далее я заключала сделку тоже через банк. В каком плане? Мы не ходили с продавцом в МФЦ, чтобы зарегистрироваться в Росреестре. Мы все это делали через банк. И вся вот эта процедура регистрации права собственности и перевод денежных средств продавцу мне обошлась в 20 000. То есть 3 000 за открытие счета. Ну вот, я забыла, если честно, название счета. Если что-то мне вообще ничего не хочет разжигаться сегодня. Наверное, я с вами очень хорошо общаюсь, поэтому ничего не разжигается. Счет, на котором хранятся деньги до тех пор, пока не будет зарегистрирован право собственности вот уже на меня, на нового владельца дома. После того, как уже в Росреестре владельцем стану я, из банка деньги перечисляются, значит, продавцу. Я говорю, забыла, как называется этот счет. Но вот за него платила я 3 000. И еще плюс 17 за то, чтобы банк провел регистрацию сам без нашего присутствия. То есть там создавалась электронная подпись. И регистрация прошла очень быстро. Регистрация прошла буквально за сутки. То есть в пятницу мы заключали договор в банке.
И в субботу где-то к обеду уже пришло сообщение из Росреестра, что все удачно прошло, что все права на нового владельца, то есть на меня, ну и на мою дочь, зарегистрированы. И вот, ну, естественно, еще надо платить страхование жизни, страхование имущества. Вся вот эта вот сумма вкупе обошлась мне около 60 тысяч. Ну, есть побольше. Я говорю около, потому что я не хочу сильно вдаваться в подробности. Плюс каждый раз, там буквально чуть ли не каждый месяц суммы меняются, естественно, в плюс. То есть растет сумма. Потому что когда я только начинала первый раз, и там разбег практически год. Ну, вот когда с первым домом у меня не получилось. Там было, по-моему, там 58, что ли, тысяч. Когда вот сейчас у нас сделка происходила в конце июня, уже было 60 с лишним. То есть, ну, растет. Сумма растет. Тут что ни говори, а сумма растет. Сейчас еще подкину немножечко сухих полешек. Что-то мне совсем не нравится, как разжигается костер у меня сейчас. Явно мы сегодня не ужинаем. Вот. Что еще я хотела сказать? По поводу мат-капитала могу сказать. Часть средств за этот дом была материнский капитал. Как первоначальный взнос. После того, как уже прошла регистрация в Росреестре, нужно идти либо сами в пенсионный фонд, либо, как я делала это через госуслуги, но сделала неправильно, потому что со мной потом связывался менеджер из пенсионного и просил все то же самое делать, но через сайт пенсионного фонда. Потому что на сайте госуслуг форма заявления, она как бы не совсем правильная. То есть там не хватает нескольких строк для того, чтобы пенсионный принял это заявление. В чем причина, из-за чего это, я, естественно, гадать даже не буду. Но, тем не менее, факт остается фактом. А на самом пенсионном там это несложно. Зарегистрироваться, заполнить заявление, все это отправить. Также меня просили потом по WhatsApp прислать фотографии договора и сходить после этого в пенсионный, чтобы там его отсканировали. То есть все равно пришлось физически туда идти. Но только физически идти уже по месту жительства. То есть меня оформлял пенсионный фонд, который находится в области, а в пенсионный фонд с договором именно я шла в районный. Да, что-то сегодня не будет овощей. Не будет явно. Не хочет загораться и все. Какие-то флюиды витают в воздухе, видимо. Я, наверное, сейчас буду отключаться, просто потому что я начинаю нервничать из-за того, что у меня не сгорается костер, а это не очень хорошо. Единственное, что я хочу сказать напоследок, что я очень рада, что мы переехали сюда. Конечно, здесь очень много дел, очень много каких-то проблем, то, чего мы не ждали, когда мы сюда переезжали. Потому что что-то было не видно, в чем-то как бы нас... Я не буду говорить обманули, слишком громкое слово, но ввели в заблуждение. То есть некрасиво поступили люди. Но Бог им судья. Не об этом речь сейчас. Несмотря на все это, я очень рада и счастлива, что мы сюда переехали. Потому что жизнь в селе – это совсем не то, что жизнь в городе. Здесь другие люди, здесь другой ритм жизни. Да, здесь нет работы. То есть, чтобы работать, надо куда-то ездить вдали от семьи, уезжать, чтобы семью прокормить. Потому что без денег даже на селе жить не будешь, не сможешь просто. Есть вещи, которые сам не вырастешь, сам не создашь. Плюс на начальных моментах, на начальном этапе, когда у тебя вообще ничего нет.
Это фактически вот мы живем здесь 3 месяца, у меня вот только-только пару дней, как появились куры, и пара недель, как появились кролики, которые тоже еще молоденькие совсем. То есть потомство от них будет только в следующем году. И все это время, фактически, их надо кормить, и кроликов надо кормить, и курочек надо кормить. Ну, как-то надо выкручиваться, как-то надо стараться. Потому что жизнь здесь – это благо. По крайней мере, для меня и для моей семьи. Возможно, кто-то будет со мной не согласен. Скажут, что я и говорю какую-то ерунду, потому что вся основная жизнь происходит в каких-то там городах, тем более крупных, типа мегаполиса. Но я жила в Москве. Я жила на море. Но нет. Лучше, чем в глубинке, жизни нет. Надо возвращаться к корням, надо возвращаться к истокам. Надо учиться жить землей. Надо учиться жить собственным трудом. Потому что мы уже забыли, как это. Мы забыли, как это делается. Мы все в гаджетах. Все в телефонах, в телевизорах. Не знаем, что такое общение, не знаем, что такое природа. Мы забыли все это. Поэтому мы вернулись. Не буду говорить, чего я вам желаю, потому что для каждого свое счастье. Ну, я свое счастье нашла. И слава богу. Ну, на этом я буду заканчивать и уже пытаться в конце концов развести этот костер. Ой, не будет так чувствовать вообще. Ну, если что, я завтра расскажу, были они или нет. Ну, так что все. Приятного вечера. Всем до свидания, до завтра. Пока-пока. И все-таки мне это удалось. Пусть и с грехом пополам.